Ну вот, таким путем добрались. Коробка полностью вся откручена. Снимаем защитный лючок с кожуха коробки. И нам уже доступно, уже доступ есть к этому, короче, бублику так званому, гидротрансформатору. Откручиваем болты гидротрансформатора от маховика отсюда. И практически можно коробку снимать. Що з гранатою? Гидротрансформатор оставляем на коробке пока. Вот, откручиваем пока отсюда. От маховика сюда. От коленвала отсоединяем гидротрансформатор, чтобы снять его вместе с коробкой. Вот так вот. Дальше відводимо і знімаємо гранату. Ну, гранату-то мы уже сняли, в принципе. Свободно зацепление вышло. Гранату можно не откручивать полуось. Вообще можно. Есть доступ свободный, можно. Сдвигаем коробку. Вот, и получается, что граната, оставляем гранату на месте. Тут Да. с полуосью. Так что Тут відкрутили меньше работы. рычага. Ну, естественно, чтобы левую полуось снять, пришлось открутить рычаг с балки, чтобы отвести. Отводим стойку. Вытаскиваем гранату отсюда, естественно, надо снимать гранату про левую сторону. Левую сторону снимаем. Граната снята. Рычаг пока отпускаем тоже. В общем, такое подвижное масло. Слили уже. Вот там остатки уже потом будем собирать на столе. Так что такое, давай.